Шість багатоквартирних будинків в жовтих водах не мають управителя. Через це вони можуть залишитися без електрики. В Цій ситуації мешканці будинків мають декілька варіантів вирішення проблеми, які саме розповів міський голова. Шесть домов, которые не приняли решение ни ОСББ, ни, не приняли решение, кто будет этими домами управляться. В, этом, в этой ситуации есть несколько вариантов. Первый вариант – они никуда не уходят, эти дома. Они сами принимают решение путем заключения, составления протокола жителей этого дома и сами решают, кто их будет обслуживать. Либо они сами, сами будут с кем-то кем договор заключать, это их право. Второй вариант, подобный этому, это они делают ОСББ. Он, в принципе, похож, только ОСББ – это будет отдельное юридическое лицо. А они могут делать собрание без юридического лица. И третий вариант, они принимают сама решение, решения, кто эти дома будет обслуживать, как и приняли там другие дома, из управляющих компаний, которые в городе есть. Информация по управляющей компании есть управление ЖКХ. Пожалуйста, обращайтесь. Порядок организации ОСББ есть тоже управление ЖКХ, знает, как это делать, как проводить протоколы все это мы знаем, документы, пожалуйста, обращайтесь. В связи с тем, что у нас есть определенные трудности с подачей электрической энергии на дома, потому что до сегодняшнего дня все было бесконтрольно, коммунальное предприятие КПЖРЭО это расхлебует сегодня эту бесконтрольность в судах, да, Андрей Петрович? Вот. Заключается это в том, что у нас люди потребляли на разные цели, в том числе безучетно электрическую энергию, оплатила а за эту поставку у нас КПЖРЭО. Причем эти суммы у нас серьезные. Это говорит о том, что у нас по многим домам, вот у нас есть информация, по многим домам прослеживается несоответствие, сколько потребляют жители и сколько потребляет дом, если вы, высчитать даже освещение, подъезда или лифты, несоответствие не бьются цифры, причем очень серьезно не бьются цифры. В связи с этим у нас некоторые дома будут под вопросом в первую очередь отключаться, либо Устанавливаються щотчики, то есть безконтрольне потребление электрической енергії закончилось, як і газа, так і води, и так і так далі. Місця для сміття на полігоні твердих побутових відходів залишилося ще на два роки. Та якщо враховувати те, що будівництво нового триватиме приблизно півтора-два роки, то розробляти проект будівництва полігону потрібно вже в цьому році. Проект треба починати уже однозначно в этом году. Хоча б проект, щоб ми мали можливість шукати <coughs> тех спонсоров, которые будут участвовать в оплате этих работ, Он же работы. Какие спонсоры? Дмитрий, какие спонсор? Спонсора там не будет. Попередний проект разлобана за кошты бюджета. Так, помните, какие спонсоры не было, что там не да, ау, нема там спонсорів, не будет спонсорів. ориентировочно полтора-два года, это мы закроем первым шаром. Ну, дальше по обстановке, дальше будем градить дороги сверху первого шара, подниматься вверх, как это делают кругом. Можна це или ні, то вже треба. Ну, по крайній мере, будемо організовувати так, щоб було куди складувати. будем где-то порядка 5 метрів. Тобто залишилось десь роботи в такому темпі, як ми зараз працюємо, приблизно на два роки, не більше. Так, приблизно, так? Ну, можна сказати, що після мене хоч хоть потоп, але разом з тим я розумію, що це відповідальність перед мешканцями міста, в тому числі тому будемо замовляти проєкт. Снігу мало не буває, говорить міський голова. Роботою КП вжерео по прибиранню міста від снігу Володимир Абрамов в цілому задоволений. Єдина проблема це не дуже добре розчищені тротуари. Я совітував би Андрію Петровичу і тим, хто відповідає за снігоуборку, ходити на роботу іноді пішком. Я там можу йти, А люди, які пенсіонери або там, скажем, дітьми в саді в школу, то є проблема пройти по тротуарам. Немножко запоздали по уборці тротуарів. Там один бобкет У нас был в ремонте, там водитель заболел, так и не понял. Поэтому надо все-таки быстро было отреагировать, татуар убирать. Я говорю, мы ходим и пешком по городу, и ездим на машине. Я вижу, да, состояние это самое. Ну, тут человеческий фактор. Ну, заболел. Заболели заболел, человек. Знал, заболел. Да, надо было, но... что ну МТЗ заходит на татуар. МТЗ очистила у нас Веселую Ивановку, потому что туда машина не проедет, по улицам, где можно. Сейчас э, МТЗ вернулся, с, не сейчас, а час назад или полтора. Сейчас он по городу по тротуарам будет ходить. Так что... А бобка запустили второй, который или нет? Честно? Да, запустили, все нормально. Єди, ездит второй бобка? Ездит. Капитальный ремонт улиц Хмельницкого и Гагарина запланований на 2019 год. Капитальный ремонт двух улиц в городе Желтые Воды. Это улица Хмельницкого полностью. И улица Гагарина, возможно, не полностью, но, по крайней мере, от улицы Заводской, сколько хватит денег, они будут делать. Если не хватит денег, там либо мы по поучаствуем, либо еще кто-то. Но это просьба руководителей предприятий. Пожалуйста, посмотрите на свои схемы, посмотрите ваши сети по улице Хмельницкого, по улице Гагарина, от улицы Заводской, там, где Гагарина идет. Если надо обновить, давайте об, об, обновляйте, либо там что там, Сергей Александрович, если надо деньги, бюджетные деньги, там, потому что это будут основные средства, будете планировать, давайте. Но тендер будет, я так понимаю, где-то в апреле они начнут, скорее всего, работать, потому что деньги запланированы уже у них. Чтобы мы потом не оказались так, что у нас там постелят асфальт, а у нас, как обычно, у нас там люки найти, у нас трубопроводы там потекли и так далее. Проплата населення за послугу теплопостачання набагато нижча, ніж минулий рік. Пов'язано це з підняттям тарифу. Хоча керівник тепломережі вважає, що ріст ціни не катастрофічний. По оплаті населення я хотів би продовжити. Ви остановились. Оплата населенням 57,3% за текущий отопітний сезон. Вона гораздо ніже, ніж предыдущі години. Я розумію, тариф вирос. Но он вырос не, не так уж катастрофически по сравнению с другими какими-то услугами. Сколько за декабрь получился квадратный метр со счетчиками и без счетчиков по отдельным домам? Какие цифры? Пожалуйста. 45 гривен за квадратный метр без, по расчету и ну, половина этой тенденции остается по, со счетчиками. А оплата 57%. Но она ни к чему хорошему не приведет, так как мы сейчас работаем не только с долгами, а с нас в основном требуют все предоплату. Ну я репортаж по телевидению видел, снятый с Люторичка. Пожалуйста, работайте ну, в этом направлении и дальше. То есть, ну, с людьми надо работать. Люди, которые, ну, не понимают, потому что я понимаю, что люди... Вы там приходили, показывается там дверь, вроде дверь там неплохая, кстати, у людей. То есть, Такими ходили. Да, люди же имеют деньги. Тем не менее, ну, тепло есть. Ну, как сказать, что тепла не было в этот отопительный сезон? Было тепло в прошлый отопительный тоже был отопительный сезон. Если нет денег, ну, это же ваши проблемы. Знаете, как говорят, мне не за что платить за квартиру. Власть не Зубовяза, есть фраза в цивильном кодексе,